Привіт глядачі! Це влог МЧ. І сьогодні на нашому каналі виходить дуже романтичне відео, присвячене Дню Святого Валентина. Цим відео ми хочемо привітати вас із цим чудовим святом, і ми сподіваємося, що це відео надихне вас на створення якихось романтичних вчинків для вашої другої половинки. Тож, вмощуйтеся позручніше. И мы надеемся, что вам понравится. Тож, приятного перегляду! При первой встрече было так интересно, и мы так смеялись, что у меня болели скулы. Когда сказал, что заберет меня с работы, я не верила. Никто раньше меня не ждал, пока я освобожусь. Даже не знаю. Когда я его тогда увидела, чего было больше во мне? Радости или удивления? Ведь не только чувствуя его взгляд, но даже получая от него смс, я улыбаюсь до ушей. Я не строила никаких планов относительно него, не надеялась. Что для него я что-то значу. Он идеален. Таких не бывает. По крайней мере, он не похож ни на кого из наших знакомых парней, которые не только не могут или не считают нужным увлечь нас разговором, но даже не замечают. Как скучно нам с ними сидеть в кафе, когда они травят нас сигаретным дымом, пьют пиво или смотрят футбол. истерика, неконтролируемая, у меня, которая не плачет годами, умеет предвидеть опасные ситуации, избегает их и контролирует свои эмоции. Непредвиденно, неожиданно и неоправданно. Просто СМС которая сначала вела меня в ступор, а потом в истерику. Почему? Ведь я считала, что у нас только сотрудничество. И кроме интереса... Я ничего к нему не чувствовала. Но это СМС заставила меня понять, что это далеко не так. Вот таким романтичным вышло наше святковое видео. Мы сподіваємося, оно вам сподобалося и вы нам обовязково поставите пальцы вверх. Підпишіться на наш канал, вступайте в нашу спільноту ВКонтакті та будете спостерігати за нашим інстаграмом, адже ми там часто обвинуємо щось цікаве, відео, фото та видам прямі трансляції. Тож будьте завжди з нами, а ми будемо з вами. До нових відео!